Приветствую всех на канале Веда Таро. Я очень рада видеть вас всех на моем видео. Выкладываю я его и записываю 8 марта. И всех моих дорогих девочек, любимых, подписчиц, гостей, постоянных зрительниц, новичков. Я рада поздравить с 8 марта и пожелать вам, девочки, давайте так, я хочу вам всем пожелать, искренне пожелать незамутненного, великолепного женского счастья. Если вы будете счастливы, будут счастливы ваши домашние, а счастливые семьи – это счастливые люди вокруг каждой из нас. Поэтому, девочки, я вам искренне желаю, будьте счастливы. И сегодня я специально подобрала такие красивые колоды, весенние колоды. Это Таро мистических моментов, оракул мистических моментов. И на этих картах мы приостановим серию раскладов «Ветер перемен». Сегодня я вам предлагаю расклад на 6 картах. И здесь вам что нужно? Вам нужно установить промежуток времени, да? То есть ограничить рамки вашего будущего от 1 недели до 1,5 месяцев. Загадывайте свой временной промежуток, а мы будем приступать к раскладу. Так, ну давайте посмотрим 6 карт на оракуле мистических моментов. Общий настрой вашего будущего. Общий настрой вашего будущего. Ваше состояние, ваше отношение к происходящему. Вот какой, как это сказать, какие эмоции и какие чаяния вы закладываете в свое будущее. То, что будущее готово вам преподнести. Неприятные моменты будущего. Ваши цели, над которыми вы будете работать в загаданный период времени. Ну, давайте немножко так положим. Ваши цели. Испытания, с которыми вы столкнетесь. И совет от карт, то есть ближайшее будущее. Ну и давайте выложим еще вот так вот итоговую карту. Итоговую карту это вне плана, но вот почему-то захотелось итоговую карту и итоговую карту на оракуле. Вот, выкладку мы завершили, по мере необходимости карты доберем, конечно же. И давайте посмотрим с вами первую позицию. Общая характеристика вашего будущего. Ну, девочки, вы верите в свою звезду, вы верите в то, что счастье ожидает вас за углом, и это прекрасно. Вы работаете над тем, чтобы ваше будущее было ресурсным, солнечным, ясным, безоблачным. Вы хотите, как сказать, находиться в комфорте, в гармонии, в ясности, в ресурсности, в понимании своей силы и в том, что ваша сила в состоянии гармонизовать пространство вокруг вас и в состоянии дать вам энергию для того, чтобы вы поделились своей жизненной силой с близкими, не только с людьми, но с животными, растениями. То есть вы вот такой вот, как сказать, вот источник, вот такое вот семечко, да, семечко потрясающего роскошного цветка, который расцветает и распространяет дальше свои семена через своих детей, через свои проекты, захватывая все больше и большее пространство. И от этого и земле хорошо, потому что на ней растут прекрасные цветы. И в мире становится больше тепла и доброты. Вот это
то, что вы транслируете в мир, да, это ваше состояние и ваше отношение к происходящему. При этом, понимаете, я не хочу сказать, что здесь просто прекраснодушные вот такие вот инфантильные личности. Отнюдь нет. Знаете, вот как у Маяковского было «Светить звезда, светить везде», вот лозунг мой и солнце, да? Вот вы такой светлячок. Вы такой светлячок, который светит, но он не обжигает, и он пленительный, и он яркий, и он ресурсный. Он маленькая искра жизни, которая может такой же жизненной силой одарить все вокруг себя. И вы знаете, Земле это нравится, Земле это нравится. Потому что посмотрите, вот как прорисована здесь карта Солнца, да, здесь как бы волосы, как вот это вот самая крона одуванчика, и вот летят лепестки одуванчика, одновременно не напоминают белых ласточек, а ласточка рядом с вами. Ласточка рядом с вами. Вот вы знаете, что-то сейчас вот сказала ласточка, и вспомнилось мне. А я уже говорила девочкам, да, я сейчас живу на земле своих предков, я перестроила, собственно говоря, дом своих прадедов. Вот. И я вспомнила, когда очень много лет назад, когда мы хоронили моего прадеда, он в очень солидном возрасте ушел из жизни, вот в старом доме над крыльцом жили ласточки. Жили ласточки. И вот когда мы прощались с прадедом, ласточки прямо летали непосредственно вот над ним, но не касались его крылом. И после того, как дедушку увезли, ласточки пропали, ласточки улетели. И их не было. И вот буквально год назад, вот так же весной, я вышла в сад, вот на то место, где сейчас у меня сделан керамический металлический стол для моих ритуальных практик. Я вот тогда там стояла и еще продумывала, как это все будет сделано. Да? Кстати сказать, металлический каркас это тоже из старых времен, это тоже, как сказать, хотели выбросить мои дедушки, но вот не выбросили. И вот теперь это основа реконструированная металлическая под керамику, потому что я работаю все в нем, вы сами понимаете, да, а меры пожарной безопасности важны. Но так я не об этом сейчас, да. И вот я там стояла, продумывала, как все будет. И вы знаете, прилетела ласточка. Я как бы не очень птичья, да, я более по котам, птицы, живое, да. И вот эта ласточка облетела вокруг меня. Девочки, слушайте, она поселилась у нас в саду, и теперь у нас опять ласточки. Так что, знаете, родовые вещи, они иногда вот так вот мистическим образом проявляются. Вот понимаете, вот ласточка у вас и ласточки ваши мысли, они распространяют ваше свет и тепло в пространство. Я об этом хотела сказать. То есть это ваш настрой, это ваше состояние и ваше отношение к тому, что происходит в будущем. А что будущее готово вам преподнести? Что будущее вам готово преподнести? Вы знаете, здесь, конечно, традиционная тройка мечей – это душевная боль, переживание, вплоть до разбитого сердца. Но здесь посмотрите, какая спираль закручивается вокруг этого сердца. Вы знаете, мы смотрим эту карту в позитиве, да, как своеобразный дар будущего. Здесь вы сможете все богатство вашего сердца, да, все свои благие намерения, пожелания, да, вы сможете их раскрутить как некую воронку для того, чтобы ускорить реализацию вот этого вот вашего солнечного будущего. Здесь, понимаете как, я не могу сказать, что здесь разбитое сердце. Нет, здесь сердце наоборот открытое, да, которое выполняет ту же самую функцию на физическом плане, да, как ваша солнечная энергия выполняет в тонких планах. Да.
здесь, по сути, вы человек очень сердечный, вы действительно все принимаете близко к сердцу. Но не потому, чтобы вот эта вот близость к вашему сердцу травмировала ваше сердце. Нет, вы все принимаете близко к сердцу, согреваете своей сердечной чакрой и пускаете вот эту вот энергию добра, энергию тепла в окружающее пространство. Вот давайте мы сейчас посмотрим еще на оракуле, уточним, что еще готово будущее вам преподнести. Ну, я ожидала. Чистота замыслов, чистота природы. Вот посмотрите, вот так вот получается, да, когда вы транслируете в мир тепло своего сердца и свои солнечные намерения, получается, что вокруг вас расцветает цветущий сад. Это безусловно дар. Это безусловно дар, потому что, знаете как, ну, потенциально все хотят иметь сад красивый, ухоженный, и все хотят жить в этом саду. Но мало кому удается этот сад взрастить, понимаете? Вот вам удастся, и это дар. Потери. С чем вам придется столкнуться? Ну вот смотрите, девочки, здесь не столько потери, здесь по звезде, здесь очень интересно прорисована карта. Посмотрите, вот ваши цели ближайшие, да, вот такой вот волшебный красочный замок волшебницы феи, да, которая в нем спокойно совершенно живет и работает, да, но посмотрите как, вот этот вот ваш дом, да, вот это вот ваше строение, ваша крепость, это средоточие света, твердыня света, да, а то, что она стоит на темноте и опирается на темноту, кого-то бы смутило, а вас нет, потому что, смотрите, вот средоточие света ваш дом, а под куполом здесь есть место и для тьмы. Вот здесь такое ощущение, что это жилище, как сказать, реального практика, который работает по мере необходимости, как со светом, так и с тьмой, как с лунными энергиями, так и с солнечными, как со светом звезд, так и со светом огня. То есть здесь действительно придется расстаться с пониманием того, что свет – это добро, а тьма – это зло. Свет – это хорошо, а тьма – это плохо. Знаете, здесь вот такое вот ощущение, как той самой волшебной пустоты, да, в которой просто есть вместилище, да, но ничего нет. И вы по мере надобности, как практик, заполняете эту пустоту то светом, то тьмой. Вы работаете и с тем, и с тем. И от этого получается очень хороший результат. А расстаться нужно вот с этими обыденными пониманиями. И расстаться придется с тем, что вы отвергали свою теневую сторону, а вы ее отвергали. Но вы себе много чего намечтали. И намечтали себе то, что вы обычная женщина. Вы, конечно, обычная женщина по форме, а по сути, ну, эта карта уже была, прекрасный цветок. А по сути, посмотрите, какое у вас буйство созидательной энергии. Вот так бывает, да, внешне серая мышка, а внутри океан страстей, огненный темперамент. Вот это вы. И вот с этим неприятием того, что внутри вас, или с желанием как-то не очень афишировать вашу подлинную суть, то есть, понимаете, как сказать, вы как бы срослись с тем, что вы транслируете в мир, а ваше внутреннее «я», оно как бы закрыто было вами от окружающих в целях безопасности, но уже пора прекращать закрываться, потому что все равно ваша истинная природа просвечивает через вас. И вот с этим придется расстаться. Здесь придется расстаться с тем, что вы тщательно скрываете то, какая вы на самом деле. Но если это потеря, значит это потеря. По мне, так это более как позитив. Ваши цели. То, над чем вы будете работать, загаданный вами промежуток времени. Вот это то, о чем я говорила. Понимаете, у вас старшие арканы падают, у вас падает солнце, у вас падает звезда. А вы ставите себе целью стать королевой жезлов и поддерживать свой статус королевы жезлов. Но позволю себе напомнить, что королева, она карта двора, да, это как это сказать,
высшая иерархия, но младших арканов, а у вас старшая. Вот вы понимаете, вы ставите перед собой цель ниже своего истинного призвания. Вы хотите быть королевой, да? А по сути вы звездная страница. Ну покажите мне, пожалуйста, звездную страницу, которая цеплялась бы за статус королевы. Девочки, ну может ли быть что-нибудь более такого наивного, детского и, ну как сказать, кукольного, что ли, в самом высшем слое, в смысле слова. Ну, понимаете, да, девочки играют в дочки матери, но когда они вырастают, они перестают играть. А вы заигрались в королеву, звездные страницы мои. Вот вы перед собой ставите цель, как это сказать, чтобы все было стабилизировано и все было подвластно вашему управлению. Да? Что все было подвластно вашему управлению. А это надо на самом деле? Девочки, давайте посмотрим, насколько это необходимо. Это обманчивая цель, это неправильная цель по восьмерке кубков. Какая перед вами должна стоять, какая перед вами истинная цель стоит, девочки? Ну вот это уже другое дело, отшельник, да? Перед вами стоит цель понимать, ясно понимать, что есть что и кто есть что. Перед вами цель уяснить суть вещей и вот стать вот этим вот маяком, да, который подсвечивает истинные ценности, истинные цели, и на свет которого идут другие, как сказать, возвышенные души. А вы что творите? А вы считаете, что не светом мудрости вы будете привлекать, а вот этим вот подсолнухом королевы жезлов. Ну вот посмотрите сами на прорисовку карт, да? Домашняя, уютная, но вы это уже прошли, этот этап. И здесь, да, может быть, это сложно, да, может быть, холодно на вершине, но это свет истинной мудрости, вот ваша подлинная цель, а вы работаете над вот этой. Ну, вам виднее, какую цель для себя выбрать. Ну, и давайте все-таки я еще на оракуле посмотрю по поводу вашей цели, ваша истинная цель какая. Все взаимосвязано. Вы должны уловить взаимосвязь вещей, понимаете? А вы транслируете идею управления. Но идея управления, помноженная на понимание всеобщей связи вещей, это совершенно другая энергия управления. Ну, я только прочитываю, а ваше дело, как бы так сказать, делать выводы и принимать или не принимать то, что я смогла считать с карт. Давайте посмотрим испытание, через что вам придется пройти для достижения вашей цели или для того, чтобы улучшить свою жизнь. Луна. Через что вам придется пройти. Но я уже говорила, да, что вы должны принимать свою теневую сторону и переставать ее бояться. Да? Вы воспринимаете это вот как такого спрута, который вас может утянуть из света. А по сути это ваш ресурс. Это ваш ресурс и туда, и туда. Смотрите, здесь мне показывают лис. Здесь мне показывают лис. Ну, я не очень склонна читать это как фамильяр лису, а вот как мистику лис кицуне, да. Потому что кицуне, понимаете, женщина-лиса, да, женщина-ведьма, женщина-оборотень. Я не хочу сказать, что вы оборотень, но вы многоликий, понимаете, вы многоликая. И вот здесь испытание, да, это испытание, потому что мы привыкли к тому, что внешний облик является внутренней сутью. Это так, наверное, только на физическом уровне бытия, по сути мы все многолики. Наверное, потому так мало счастья, и так мало добра, и так мало интересна текущая жизнь для большинства из нас, но она рутинная, она серая, что мы, будучи многоликими, транслируем одноликость в мир, да? И вот здесь по Луне, для того, чтобы улучшить свою жизнь, вам придется понять, что вы многоликие, принять все свои лики, проработать все свои лики. И вот тогда вы извлечете такой шикарный жизненный опыт, жизненный урок, который позволит вам спокойно находиться в категории, в энергиях старших арканов.
Ну и давайте посмотрим дальше. Давайте посмотрим дальше. Своеобразный совет карт. Как вам лучше поступить? Вот девиз загаданного вами промежутка времени. Король мечей, опять ласточки, девочки. Ну что-то у нас все под знаком ласточек, да? Король мечей. Какой девиз? Вот почему-то пришло в голову название книги Наполеона Хилла «Думай, богатей», да? Ну и можно я скажу так: думай и совершенствуйся, думай и расти, но обязательно думай, потому что без думания получается несоизмеримость целей, которые вы себе ставите, и затраченных средств. Здесь обязательно думай. В каком направлении думай? Думай в направлении полного ресурса, думай в направлении, как вырастить себя, как вырастить вокруг себя сад, как вырастить достойную смену рода. О чем еще думай? Думай, кого ты впускаешь в свою жизнь, и думай, кому ты доверяешь. Над чем еще думай? Думай над теми начинаниями, которые ты стараешься реализовать, да? Потому что здесь иногда можно повестись на какую-то внешнюю приманку, а истинный смысл, истинная ласточка вашей души в этот момент улетит. Да? Над чем еще думай? Над чем еще думай? Посмотрите, какой интересный здесь император, здесь девушка-император. Да? Думай о том, что ты целостна, думай о том, что в идеале мы все часть андрогина. Ищи свою половину, ищи свою целостность, думай над тем, как обрести свою целостность. Вот такой вам совет. Думай и совершенствуйся. Вот девиз. Ну и последнее бонусом итог. Итог. Какой нам с вами дали итог? Мэри Поппинс прилетела, да? Говорят, ветер меняется. Но она может как улететь с этим ветром, так и прилететь. Посмотрите, какой итог. Итог такой, что вы по сути, вот эту вот волшебную природу Мэри Поппинс, да, начнете понимать, осознавать, понимать, что это не... Но это необычность, но необычное не является синонимом плохого, да. Здесь вас учит ветер перемен лететь туда, куда вас тянет ваше сердце, ваша душа, и всегда держать наготове свой якорь, потому что как только вы окажетесь на той территории, которая истинно ваша, бросайте якорь и выстраивайте вокруг себя жизнь. Волшебную, насыщенную, яркую и очень интересную. Ну вот, мы с вами сделали расклад, девочки мои дорогие. Я еще раз поздравляю вас с праздником, надеюсь на обратную связь и прощаюсь с вами до новых видео. Я буду стараться выкладывать их каждый день, но теперь время горячее, я уже начала приводить в порядок свой сад, он вот-вот очнется от зимнего сна, и до тех пор, пока я не приведу в порядок все свои цветы, кусты, деревья, не посажу новые, не высажу семена, у меня будет времени гораздо меньше, чем мне хотелось бы. Поэтому я буду стараться выходить в эфир регулярно, но как будет получаться. Потому что сейчас весна, сейчас очень горячее время. А вы знаете, насколько я люблю свой сад. До новых видео, девочки. Всего вам доброго.